Shanghai Cooperation Organization atau SCO semakin menarik perhatian dunia setelah lebih dari 20 negara disebut telah mengajukan permohonan untuk bergabung dalam organisasi tersebut dalam berbagai status, baik sebagai mitra maupun anggota penuh. Sekretaris Jenderal SCO, Nurlan Yermekbayev mengatakan, nilai dan prinsip organisasi tersebut semakin diminati oleh berbagai negara di dunia. Pernyataan itu disampaikan setelah pertemuan Dewan Menteri Luar Negeri SCO di Chopon-Ata, Kirgistan. Dalam pertemuan tersebut, para pejabat SCO membahas penguatan kerjasama regional, keamanan, serta pembangunan berkelanjutan di kawasan Eurasia. Menteri Luar Negeri Kirgistan, Yenbek Kulubayev, menekankan pentingnya kerjasama bersama di tengah meningkatnya ketegangan geopolitik global. Kulubayev menyerukan negara-negara anggota SCO untuk memperkuat upaya menciptakan tatanan dunia multipolar yang lebih adil, sekaligus menjaga keamanan dan stabilitas kawasan. Para Menteri Luar Negeri SCO juga menegaskan komitmen untuk memperkuat kerjasama dalam menghadapi berbagai ancaman, termasuk terorisme, ekstremisme, separatisme, kejahatan lintas negara, perdagangan narkoba, serta kejahatan siber. Pertemuan ini menjadi tahap akhir persiapan menuju KTT para pemimpin SCO yang akan berlangsung di Bishkek pada 31 Agustus hingga 1 September. Perkembangan SCO menjadi sorotan karena organisasi ini terus memperluas pengaruhnya dalam dinamika geopolitik Eurasia. Особое значение в этой работе придаем укреплению потенциала ШОС и ее профильных структур, а также повышению эффективности совместных мер. Отмечена актуальность трансформации региональной антитеррористической структуры в универсальный центр по противодействию вызовам, угрозам в городе Ташкент, а также скорейший запуск центра по противодействию транснациональной организованной преступности в городе Бишкеке и исполнительного комитета антитеррористического центра в городе Душанбе. Саммит должен придать новый импульс работе организации и определить конкретные ориентиры дальнейшего взаимодействия в интересах безопасности, стабильности и устойчивого развития на пространстве ШОС. Министры завершили подготовку базового пакета документов, который будет внесен на утверждение лидерами наших стран. Ключевым документом саммита станет Бишкекская декларация 25-летия, в которой будут отражены наши подходы к взаимодействию в рамках ШОС, согласованные позиции по актуальным вопросам глобальной и региональной повестки. Сегодняшняя встреча вновь подтвердила, что государства-члены ШОС объединяют общие стремления к миру, стабильности, добрососедству и совместному развитию. Именно диалог, взаимное уважение и согласованные действия остаются надежной основой для обеспечения устойчивого будущего наших государств и народов. Примечательно, что прошедшее заседание Совета министров иностранных дел впервые за 5 лет приняло совместное заявление министров иностранных дел, в котором отражены совместные, согласованные, скоординированные подходы и позиции всех государств-членов практически по всему спектру международных отношений и ситуации в мире. В частности, отмечена необходимость формирования более представительного, более справедливого, демократичного и многополярного мирового порядка на основе международного права при центральной координирующей роли ООН, а также заявлено о необходимости развивать справедливую торговую систему, свободную от каких-либо односторонних ограничений. Ценности и принципы ШОС становятся все более привлекательными в мире. На сегодняшний день более 2 десятков заявок на присоединение к ШОС в качестве партнеров или государств-членов. За прошедший период активизированы отношения с международными организациями, в частности с АСЕАН, с СНГ, с ОДКБ, подписан меморандум Центральноазиатским региональным информационно-координационным центром по противодействию незаконному обороту наркотиков ЦАРИКС. Подписан меморандум о предоставлении статуса партнера Лаосу. Поступили новые заявки на статус партнеров. Впервые проведены совместные мероприятия с ЮНЕП. Это программа ООН по окружающей среде, с Лигой арабских государств и много других мероприятий, которые прошли впервые.
Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.